казака так выглядит алексей да он был депутатом в свое время верховной Ради украины так выглядит сын порошенко ухилянт алексей который получил вместе с другим братом от папы в турции условно говоря на пляже 1 миллион долларов Раніше повідомлялося, що військово, військово зобов'язаний син Петра Порошенко Олексій, який разом з братом виїхали з України пе... перед повномасштабним вторгненням, офіційно визнаний ухилянтом через неявку за військовою повісткою. Олексій Порошенко мав має оплатити 25 тисяч гривень 525 125 тисяч. 500 гривен штрафу то есть получается что если из миллиона вычесть 25 тысяч 500 гривен штрафу это будет это будет это будет 24 то есть мир примерно минус 600 долларов то есть если из одного миллиона вычесть 600 долларов значит остается 999 тысяч, 999 и 400 долларов останется у хлопцев Значит, и так, он должен заплатить штраф 25 тысяч, 25 с половиной тысяч гривен штрафа. Это примерно 600 долларов. Его батько Петро за войну стал одним из наибогатейших олигархов. Лишь за последний год он заработал 4,6 миллиарда гривен. Что доревнивает его заработку за 30 военных років. Интересно. За 30 до военных роков. Не. это Не зовсім корректно. Он, когда когда Петро... Нет, это получается 6,46 миллиарда гривен. Это Что, трошки больше миллиарда баксов? Не. Э, нет, некорректная информация написана, потому что подобные деньги Петро Порошенко зарабатывал, когда он был при правительстве Виктора Януковича, того самого, который устроил первую войну в Украине вместе с Путиным. Да? Два года, будучи министром в кабинете Виктора Януковича, состояние Петра Порошенко выросло тогда с миллиарда до миллиард шестьсот миллионов долларов. Это я помню четко. Итак, продолжаем. Против самого Порошенко были засосованы санкции Бовин за Крема, торговав террористами Ордло. Лобіював харківські угоди, за якими Чорноморський флот Рашиської Федерації розміщувався в Криму, торгував у війну з Росією.